Добрый день, меня зовут Наталья, и как художница-живописец я прекрасно знаю, понимаю то, как много времени и сил уходит у каждого из творцов на его творение. Для того, чтобы создать по-настоящему интересную, запоминающуюся и лаконичную работу, у каждого художника уходит огромное количество внимания, сил и труда для того, чтобы работа осталась не только в умах, но и в сердцах зрителей, которые ее увидят. Независимо от того, какую тему старается раскрыть автор, главное для него более лаконичным, интересным, понятным для зрителей языком показать тот самый центр мысли, который так важен самому автору. Чтобы добиться такого эффекта, обычно тратятся годы только на обучение этому ремеслу, а еще несколько лет уходит на то, чтобы отточить свое мастерство до нужного автору состояния. Только после этого работы мастера становятся настолько точными и лаконичными, что люди сами начинают их читать, как книги. В поисках классического образа художники часто возвращаются к одним и тем же мотивам и образам, пищу для которых берут из самых разных деталей окружения и общих вещей. Это могут быть как более абстрактные явления, так и более материальные ощутимые вещи. Это могут быть предметы национального быта. Например, изображение низкого круглого столика воспринимается как символ домашнего очага, семейного уюта. Образы стариков и младенцев воплощают идею продолжения рода, цикла, времени и живой традиции. Последовательность не только образов, но и составление нужного порядка цветов тоже помогает раскрыть эмоциональную мысль работы. Последовательно освобождаясь от лишнего в произведениях, художник обычно приходит к собственному стилю, в котором ярко и эмоционально раскрывается сущность его таланта, основанного на тонкой интуиции цветовых отношений. Подобные ярко в своих работах использовал художник Тагызбаев Тагбалат Талибаевич. Казахстанский художник, живописец, член Союза художников Казахстана, заслуженный деятель искусства Казахстана, заслуженный деятель искусства Казахской ССР. Тагызбаев Тагбалат поистине принадлежит поколению ярких и запоминающихся личностей, вошедших в литературу и искусство в 60-е годы XX века. Это были люди, для которых постоянные поиски и неординарные эксперименты были основой творчества. Тагбалат Тагызбаев всегда отличался интересом к национальному, историческому, культурному наследию. Тагбалат, как художник, всегда стремился к внутренней свободе, самовыражению и всегда старался создавать произведения оригинальными, запоминающимися для народа. Родился Тагбалат Тагызбаев в ауле Антустук Георгиевского района в Чимкентской области. Среди бескрайних степей началась его дорога. Можно сказать, что такие загадочные живописцы классической школы Казахстана родились в Шымкенте, городе полном тайн. В 1965 году окончил Алма-Атинское художественное училище имени Гоголя, ныне Алма-Атинский колледж декоративно-прикладного искусства. Был учеником Кенбаева Молдахмета Сыздыковича, известного советского казахского живописца, заслуженного деятеля искусств Казахской ССР, народного художника Казахстана, педагога и профессора. Тагбалат попал именно к этому известному педагогу и художнику, который не только взрастил в нем настоящего творца, но и помог в становлению его как замечательного живописца. Живя и работая в городе Алма-Аты, он находился среди живописных и зеленых туманных гор. Такое окружение позволяет художнику с концами уйти в свое творчество, ни на что не отвлекаясь. 1967 год был богат на события для Тагбалата Тагызбаева. Он становится членом Союза художников Казахстана, а также начинает постоянно участвовать во всевозможных выставках, становясь заслуженным деятелем искусства Казахской ССР. Несомненно, если достаточно долго вглядываться в работу Тагызбаева, легко можно увидеть какой-то мистический налет, воздействующий на созерцательные способности зрителя. Уже понятно, что качество и содержание произведения связано с духовностью автора. Мало того, что это был человек со способностями духовного и эмоционального воздействия, он был чрезвычайно артистичен сам по себе. Встретив на всесоюзной творческой даче на Снежине художника из Москвы Юрия Косогавского, российского художника, поэта, композитора, пианиста и кинорежиссера, у которого были трудности с возможностью выставлять свои произведения, он увидел достоинство его живописи и новаторский новый метод, имя которому был рандизм, что означает «нарисованный кругами».
В тот момент он не ограничился внутренней похвалой про себя или разговорами об этом с самим художником. Тагызбаев постарался и организовал персональную выставку и концерт для своего нового друга-художника. Этот небольшой эпизод из жизни Тагызбаева показывает его предприимчивые и интеллектуальные качества личности, которые были на первом плане. Также его гуманистические понятия были продиктованы высокими душевными качествами. Такие глубинные порывы и самобытный интеллект поднимали картины Тагызбаева на необычайные художественные высоты. Булат Тагызбаев – заслуженный деятель искусства Казахстана. Он был востребован и официально признан. Его работы представлены в центральных музеях нашей страны, таких как Национальный музей Республики Казахстан имени Костеева. Уже в эпоху перестройки Тагызбаев первым написал портреты 3 великих казахских биев – Толи Би, Айтике Би и Казыбек Би. Они сейчас переданы Президентскому центру культуры. Его работы находятся в отечественных музеях, частных коллекциях Казахстана, стран СНГ, Европы, Америки и Азии, а знаменитая картина Тагызбаева «Костеев» в Третьяковской галерее в Москве. Картина Тагызбаева оставляет ощущение некой драмы и тайны. Сколько бы ты ни смотрел на его полотна, кажется, смысл все время ускользает и не раскрывается окончательно. Его живопись сродни музыке. И не случайно одно из его программных произведений называется «Песенные дни». Работы Тагызбаева часто имеют большие размеры, как бы тяготея к монументальной или фресковой живописи. «Песенные дни» – это масштабное полотно, размеры 2 на 2,5 метра, написанное в 1987 году и относится к зрелому периоду творчества мастера. Традиционно творчество любых художников больше всего востребовано соотечественниками. Казахстанская живопись яркая и самобытная, в полной мере заслуживает того, чтобы ее ценили на родине. Знание отечественного искусства – это качество человека с развитым художественным вкусом. Живописные полотна Тагызбаева – это сплав великих достоинств станковой картины, монументальной и декоративно-прикладной живописи. Чистое слияние традиций восточной и западной культуры.